Публилий Сир, римский мимический поэт эпохи Цезаря и Августа, младший современник и соперник Лаберия. Плохо живут те, которые всю жизнь лишь собираются жить. Лучше не замечать обиду, чем мстить за нее. Женщина либо любит, либо ненавидит, она не знает середины. Упущенный случай редко повторяется. Средства борьбы со злом оказываются иногда хуже, чем самое зло. Бедности не хватает немногого, скупости – всего. Где нет разнообразия, нет и удовольствия. Дружба, которая прекратилась, никогда собственно и не начиналась. Счастливые обстоятельства создают друзей, печальные их испытывают. Утраченное доверие подобно утраченной жизни, оно невозвратно. Сомнение – половина мудрости. Простите одно оскорбление, и вам непременно нанесут их множество. Простите одно оскорбление, и вам непременно нанесут их множество. Когда пороки процветают, страдает тот, кто честно живет. Любовь можно снискать лаской, а не силой. Человек столько раз умирает, сколько раз теряет своих близких. Кого уважают, тем никогда не льстят, потому что уважение чтит, лесть насмехается. Завистник говорит не то, что есть, а то, что может причинить боль. Вчерашний день – учитель при сегодняшнем. Видя чужие пороки, умный избавляется от своих. Мне часто приходилось раскаиваться в своих словах, но ни разу я не пожалел о том, что промолчал. Важно не то, кем тебя считают, а то, кто ты есть на самом деле. Нарушение любовных клятв ненаказуемо. Счастье легче найти, чем сохранить. Под скорбным плачем наследника часто скрывается радостный смех. Стыду научить нельзя, с ним нужно родиться. Кому дозволено больше, чем следует, желает больше дозволенного. Жестокого человека слезы не трогают, а радуют.
Легче всего обходит ловушки тот, кто умеет их расставлять. Робкий зовет себя осторожным, жадный, бережливым. Хорошее дело – искоренять зло, а не злодеев. Смолчав, усугубляешь преступление. Чего не можешь добиться доблестью, достигнешь лестью. Живущий только для себя, мертв для других. В ссоре всегда теряется истина. Молчание для глупца – замена мудрости. Неразумно бояться того, что неминуемо. Деньги, если умеешь ими пользоваться, рабы, если не умеешь, господа. Выгоду, нехорошо приобретенную, следует называть убытком. Злой язык – признак злого сердца. Надумав женский нрав смирить, простись с покоем. Кто не стыдится своего проступка, тот вдвойне виноват. Порицай друзей втайне, хвали открыто. Где злато имеет слово, там слово бессильно. Сомнение есть первый подступ к разуму. Быстрее всего настигает та опасность, которой пренебрегают. Мы часто не говорим правды, чтобы самим не услышать ее. Бедствие постыдно, когда оно заслужено. Раны совести никогда не зарубцовываются. Публилий Сир. Цитаты и афоризмы. Публилий Сир. Римский мимический поэт эпохи Цезаря и Августа, младший современник и соперник Лаберия. Напишите, пожалуйста, в комментарии, какая из цитат вам больше всего понравилась. Пожалуйста, не забудьте поставить лайк и подписаться на наш канал.